дырка, так и вот так. А как вот это вот будет держаться, интересно? Сюда какую-то стойку надо? Я если- посмотрю, Чтоб главная я за нагрузка счет была. балок прицеплю. Я потому что эти взял саморезы 200-очку. Поэтому может прицеплю, может не понадобится стойка. Ну, если понадобится стойка, то есть не вопрос. Она встанет тогда стоечка, потом... ну придется тогда поставить стоечку сюда. Ну, будет видно. Будет Можно видно в залезть? процессе, да? Это уже Инга, потом. иди, конечно, залезь. Мамки сфоткай, она что же не пишет. Ну, там пока ничего такого. А я школьников привлек, говорю, поколите хоть дрова. Ну, они просили подработку. Я говорю, дров целая куча лежит, так поколите по складу. Они еще в субботу приедут, в воскресенье. Потому что эту часть я тоже закреплю, чтобы она не упала. Ну, оно все закрепится. Потом уже, когда лестница, просто оно будет все обрамлять. Инга, ты туда залезь вперед, подсними. Интересно, как будет. Ну, ширина, то есть 800. 800 будет, да? Больше Ну да, нет 7 метров. смысла. Такая теплая, Тем более у вас тепло как раз идет от печки. Получится так, Саша и выход здесь. будет не на стояк, а вот чуть-чуть сюда, правее, да? в сторону, как раз рядом со стояком, и нормально. То есть не будет ничего мешать. Всё нормально. Ну да. Ну, раз там мне надо распределиться, чтобы одну сразу выставить, вторую еще одну выставить, а уже на шухерной эффективности. Короче, дали нам добро на дом 8,5 киловатт. Так мы радостные, как слоны, на радостях Олег забыли Я все же документы говорил. на дом. И сейчас писать заявление, она нам говорит, давайте документы. И Все мы- равно мало, 8,5. Ну, говорит, на ваши квадраты, типа, это выше крыши. Больше, типа, мы не даем. Два по улице уже человека взяли. А квадраты тут не при... Я же говорю, у меня 24. А у меня домик 7 на 5 снаружи. А внутри он идет 6 на 4. Да. Потому что там стенки полметра. Ну, короче, нам дал 8 киловатт и говорит, поставите конвектор, вам тут выше крыши хватит. Ну, на конвекторы, да. Если электрокотел, то там электрокотел, конечно, больше тянет. О, какая жара. Котел это и трубы эти надо там паять, и батареи Ну, радиаторы. и батареи, да, то есть... тут- А мне кажется, лучше сейчас уже конвекторы поставить. Только продумать, какие там, по 1,5 киловатта, может, один туда, второй сюда. 600 ватт. 600 ваттки даже хватит, 600 да? ваттки. Я с Видите электриками как? разговаривал, я тоже хотел 1,5, брать. побольше, да? Он говорит, а зачем?